tigo-tigo par-ci, tigo-tigo par-là, va de ce ville, on n'était plus que ce nom-là. Il passait par ici, il va passer par là, comme il est bon de se costumer de voir. Papi de sombrero, la cuisse est bien à plat, c'est ce cheval à ses promènes, avait dit pas. Et sa moustache en croix, ce serait de gomina, il fait rêver tous les jupons de la lambra. On dit tout, pas que son cabaret de corsaire, il faisait la tête des noix à vinosaire. Et patati ou patata dans la maison, que la vida delle gratis de la scala, il défila. Tigo-tigo, t'avais non, tigo, legatere, le sommet quand on chevalet de se taire. Il pégait des vaches comme son sombrero, il se rompre cavalero, tigo-tigo. Tico-tico par-ci, tico-tico par-là, de tout ce mille, on n'était plus que ce nom-là. Il passait par ici, il va passer par là, comme il est beau de ce costume de voilà. Quoi, fille de sombrero, la pousse est bien à plat, sur son cheval, elle se promène avec Ivan. Et sa moustache, une fronce, serait de gomina, il fait rêver tout le jupon de la lambra. On dit tout, pas question d'appeler des corsaires. Il faisait la fête de ma sabinosaire. Et patati ou patata dans la maison, que la vida delle gratis de la scala, il défila. Digo, digo, la bella, digo, le gâtere. De sa manco, d'un cheval et de se taire. Il veut gâter des vaches, qu'on se sauverra. Il s'est un vrai cavalero, digo, digo. Digo, digo, par-ci, digo, digo, par-là. Dans toute cette ville, on a des plus, ce nom-là. Il va se par ici, il va passer par là. Comme il est bon, ce que ça m'a déguara. Quoi, fille de sombrero, la pousse est bien à plat. Sur son cheval et ses promenades, elle va dire pas. Et sa moustache, un gros, ce serait de gomina. Il fait rêver tout le jupon de la lambra. Et je n'y gagnais. Il faisait la tête de noisa minosere. E patati o patata dalla maison, che la vita delle gratis della scala, il defila. Digo, digo, di bello, digo, la gatera. De sua mago, d'un cheval, de se vera. Il pegate de vache, corso, sovero. Il se ombre, cavallero, digo, digo. Digo, digo, par-ci, digo, digo, par-là. La tutte ville, non è da più, che se non là. Il va se par ici, il va passer par-là. Come il vodo, se costume, de guarda. Qua, fille, sombre, non è qui, se piena, bla. Se je vais la cette promenade avec toi. Les amoustaches sont grosses, ce serait de gomina. Il fait revêtre le chiffon de la lambra. Она поет на русском, грузинском, английском, итальянском, испанском и даже японском языках. Это великолепная певица. Великолепная вокалистка, которую узнают на мировых сценах, которую безумно любит теперь вся Россия и знают абсолютно все после участия в «Голосе». Дорогие друзья, у нас сегодня в гостях великолепная певица Этери Бирашвили и ее хороший друг Артем Амаро. Доброе утро. Доброе утро. Ну, во-первых, спасибо вам огромное, что вы нашли время прийти к нашей студии. Спасибо огромное за вашу композицию. Надеюсь, что мы в конце программы еще что-нибудь услышим. Мне всегда интересно, с чего началась ваша любовь к музыке, к вокалу? Как вы, может быть, вы помните первый раз, как вы встали на стул и спели для кого-то? Как это было? Кстати, я помню. Да? Дело в том, что моя семья, с маминой стороны, все очень хорошо пели и до сих пор поют. У мамы мой потрясающий голос, я вообще в подметке не гожусь, так если справедливо рассуждать. Вот, и когда мы собирались, а это всегда очень такие большие застолья с большим количеством еды, вина и песен, и танцев, кстати говоря, которые тоже сопровождались. Никаких магнитофонов у нас тогда не было, ничего. То есть все это было живьем, то есть живые инструменты. Дедушка очень хорошо играл на таком инструменте, как доли. Кстати, дедушка меня научил играть на грузинских народных инструментах и учил мне старым грузинским песням. И я помню, что уже где-то в 3-4 года, мама всегда что-то пела. Да, всегда напевала, потому что у нее пела душа и до сих пор поет. Ей в этом году будет, мама дорогая, 70 лет маме. Вот, и поставили, меня как оставили на стульчик, поставили вместе со всеми. То есть я сольно, не то чтобы сольно пела, да, Этеричка, встань, спой, пожалуйста, песню, ля-ля-ля, жу-жу-жу, нет. Я пела вот эти грузинские народные, там, кто-то держал басы, кто-то первый, кто-то второй голос. То есть я воспитывалась уже в гармонии, уже в какой-то гармонической среде, поэтому петь на голоса для меня было совершенно уже не проблема с самого такого раннего возраста. Поэтому и так шло и ехало, пока меня не сдали в медицинский институт. Ну, про медицинский институт мы поговорим. Я тебе, тем не менее, обращусь сейчас к мужчине. Артем, из истории дуэты складываются в мировой музыкальной практике совершенно по-разному, но всегда у всех есть какая-то история. Как сложился ваш дуэт с Этери?
Вы знаете, Этери так хорошо говорит, она эту историю рассказывает с огромной любовью. Нет, а давай вот ты расскажи. Как я это я вижу. Твою версию расскажу. На самом деле... Что было? Ее версия действительно интересная, там есть несколько фактов, которые должны прозвучать потом будет из ее уст, но у меня началось все с того, что мне начали обзванивать мои друзья в сентябре месяце и говорят, ты видел ВКонтакте на стене, кто у тебя отзыв оставил? А там Этери пишет о том, что... Я, говорит, слышала, как вы на кастинге выступали «Голоса третьего» и самые теплые слова, пожелания и отзывы. И вот началась эта бомбежка от друзей. И, конечно же, я собрался с силами, с духом написал. И написал ответ. Получил я ответ обратно через месяц. Вот. Но через несколько месяцев, да, я приехал в Москву и без приглашения пошел на концерт Этери. Там мы... В принципе, познакомились, и началась огромная дружба, и уже через 3 недели появился наш дуэт. Ну, история не отличается от вашей, Этери? Отличается. Нет, эти факты, конечно, там есть, просто Артем очень скромный человек. Представьте, понимаете, культурная столица, что уж тут говорить. Он много о себе не любит, вообще о себе не любит говорить, но для этого есть я. Моя версия... Мне очень интересно, нет, слушай... Дело в том, что на проекте «Голос» во время кастингов участники предыдущих сезонов, они делают такие маленькие репортажики. И меня тоже пригласили на один из таких репортажей сделать двухминутный ролик, это для интернет-вещания, двухминутный ролик об иностранных конкурсантах. Этот ролик мы записали, сделали, потом редакторы меня предложили зайти вот в эту святую святых, эту черную комнату, где комнату страха, наверное, так можно назвать, где, собственно, решается судьба певцов, участвовать им на слепом прослушивании или нет. Я, конечно же, согласилась, потому что всегда же интересно с другой стороны баррикад посмотреть, что там происходит. Через что ты проходила. Да, через что я проходила. Ну, я, кстати, проходила очень легко. Потом могу рассказать. Вот. И когда я вошла в эту комнату, я еще не видела, кто поет, но я встала как вкопанная, потому что был потрясающий мужской голос и потрясающее исполнение по стилю, по музыкальности, по тембру. И мне стало интересно, кто это поет, потому что я была абсолютно уверена, что человек пройдет, и более была уверена. Но просто Артем прошел, но там, знаете, как в течение 3 дней же происходит съемка слепых прослушиваний, и до него просто не дошла очередь. Так бывает, и я думаю, что вот в следующем году... Я думаю, что все еще впереди. Все еще впереди, да, да, безусловно, потому что... С такой харизмой все еще впереди. Кстати, о слепом прослушивании. Это к вам повернулись все 4 человека. Это нежданно. Но выбрали все-таки Агутина. Почему? Потому что вы с ним в Монтрё пели или есть какие-то другие причины? Ну, это было не решающим фактором, Гань. Безусловно, мне нравится тот проект, в котором я участвовала в качестве бэк-вокалистки. Проект назывался «Cosmopolitan Life». Это пластинка, которую Леонид Агутин записал с замечательным гитаристом Алди Миолой. И мы выступали в Монтрё и на Штутгартском фестивале. На одной сцене стояли, знаете ли, с таким монстром, скажем так, мирового джаза. Но решающим для меня был тот факт, что творчество Леонида Агутина, могу сказать, что красной нитью проходит через все мое, не знаю, музыкальное становление. Потому что действительно все, что я сказала тогда на «Голос», это было чистой правдой. Я в студенческие годы действительно лихо отплясывала под его первой песней «Босоногий мальчик» и «Парень, де-да-да-да». И мне нравилось безумно, что он так играет с ритмом, он так легко обращается с музыкальными формами. И это постоянно, музыка Леонида Агутина постоянно была у меня в плейлистах, где бы я ни слушала музыку, да. Дальше, когда пошли уже «Знаешь, знаешь, знаешь», тут я, значит... Но тоже какие-то первые драмы в жизни случились. И я наплакала реку, что называется, как и слова из песни, на песне Лены Агутиной. И поняла, что, в принципе, это тот человек, который в музыкальном отношении может мне очень много еще дать. И я совершенно не ошиблась. Если бы у меня было 4 жизни, я бы пошла ко всем 4 наставникам, потому что у всех очень интересно. Дима Билан, у него отдельная какая-то история, да, он дает больше творческой свободы, конечно, чем не баловал нас Леонид Агутин. С Пелагеей я бы, конечно, безусловно, какие-то этнические эксперименты реализовала бы. Но, ну, не знаю.
Александр Борисович, кстати, Градский повернулся первый. И у меня была, конечно, мысль, может быть, все-таки пойти к Александру Борисовичу Градскому. И потом мне все говорят, почему ты не нашла Градскому? Но, видите ли, я реально оцениваю свои вокальные возможности и свой голос. Он у меня небольшой, но очень верткий. Что редкость, между прочим, среди вокалистов. Но у Александра Борисовича все-таки были в команде другие голоса, большие. И один из таких больших голосов, Шарипов Ханов, дышал мне в спину. Он как раз шел сразу за мной. Я знала, что Градский наберет команду из сильнейших вокалистов, с кем, наверное, соревноваться я бы не смогла. Хотя он великолепно ко мне относится и даже звал к себе в театр. Ой, ну красота. Давайте вернемся все-таки к этой истории про медицинскую академию. То есть у вас диплом терапевта в тизиопульмонолога. Так вы безошибочно произнесли. Да. Спасибо. Вы занимались врачебной практикой или сразу же после окончания московской академии? Год, наверное, год я занималась врачебной практикой в рамках интернатуры, потому что как раз когда я заканчивала Московскую медицинскую академию, вышло постановление о том, что каждый выпускник должен обязательно быть сертифицирован, то есть обязательно сертификат. И до этого нужно было закончить или интернатуру, или ординатуру 2 года, или аспирантуру. Поскольку наукой заниматься я не собиралась, вот, и уже фактически, будучи студенткой 6-го курса Московской медицинской академии, я уже была студенткой 2-го курса Государственного музыкального училища эстрадно-джазового искусства. То есть я почему-то решила, что та самодеятельность, которой я занималась в течение моего обучения в академии, нуждается уже в каком-то профессиональном обрамлении, и обязательно нужно получить образование. Обязательно. Пошла почему-то сразу после 4-го курса академии, я пошла в Гнесинскую академию музыки поступать сразу к Иосифу Давидовичу Кобзону. Конечно же, меня не приняли, потому что я не была подготовлена, потому что я пошла просто с бухты-барахты. Но, вот знаете, часто бывает... Как люди берут на себя ответственность огромную. Я до сих пор помню эту даму, которая спросила, а что, ну, что, над чем работать? И, наверное, было столько же лет, нет, чуть меньше лет, чем Артему сейчас. Вот. Над чем работать, естественно, я была в себе не уверена. И она сказала, вы знаете, ну, у вас нет ни музыкальности, голос не поставлен. Ну, не стоит вам этим заниматься. Господи, почему? Ну, почему? Я же Овен. Я говорю, ах, так, именно этим я и буду заниматься. И в результате, наверное, всем вопреки, и своим родным, которые не признавали абсолютно, потому что прошло 10 лет, прежде чем папа пришел на мой концерт. Ну, все же хорошо, все же нормально. Я из силы затащила папу на свой выпускной экзамен. Говорю, папа, ты должен понять, чем я занимаюсь. Может, я хожу, может, я полы там подметаю. Убедиться, по крайней мере. Убедиться, что да. Вообще, мы вот вас слушаем сейчас. Я понимаю, что вы харизматичная, целеустремленная и сильная женщина. Но ведь это гастроли. Вы успеваете воспитывать дочь. Вы успеваете на репетиции. Вы успеваете... У вас множество проектов. Как вы все успеваете? Поделитесь секретами с нашими телезрителями, как вы все успеваете. Наверное, скажу банальность. Главное – желание. Это то, что я сейчас пытаюсь внедрить в Артема, потому что Артем в силу своей природной скромности очень как-то чувствует какую-то неуверенность. Как говорит моя подруга, кстати, родом из Новоуральска, она говорит, неуверенность – это прямой путь в неизвестность. Скромность – это прямой путь в неизвестность. Я не говорю, что нужно локтями всех расталкивать. Никогда в жизни я локтями никого не расталкивала. И судьба мне сама преподносила подарки, потому что нужно много работать, нужно многому научиться. Нужно все время совершенствовать свой аппарат, потому что это есть то сейчас, что приносит не только моральное удовлетворение от концертов, но и материальное тоже. Я могу себе позволить... хорошо, нормально обеспечивать свою семью. Что касается дочки, вот это единственный человек, который, наверное, больше всех страдает от моей гастрольной деятельности, потому что я ее вижу очень редко. Но, знаете, каждая минута общения с ней от этого приобретает большую ценность. Большую ценность и большую насыщенность. Конечно, она не спит ночами, она пытается каждую минуту использовать для того, чтобы... Мама, а ты знаешь, дай мне хорошую тушь, мама. Или помада. Да, вот так накрасить помадой. Мама, это красиво. Это красиво. Это красиво. Давайте мы сейчас вас попросим еще исполнить какую-нибудь одну композицию совместно с Артемом. Насколько я понимаю, вы приготовили что-то за песня. Как она называется? Скажи. Эта песня называется «Улетай».
очень веселая. Надеюсь, телезрители будут танцевать. А будем, в общем, просыпаться. И просыпаться. Друзья, слушаем. Спасибо огромное. Напомним, что у нас в гостях была великолепная певица Этери Бериашвили и Артем Амара. Ну а сейчас мы передаем в программе «События» слово. Смотрим.